Лесная заверушка. Окраска оперения отдаленно напоминает воробья, отличается от последнего кончиком клюва, имеет иную комбинацию серых и бурых тонов. Верх тела с темными пятнышками, клюв темный, лапы розовато-бурые, полового диморфизма нет. На севере поселяется в хвойных лесах, посадках, садах и городских парках. На юге тяготеет горным лесам и зарослям кустарника, где влажно и прохладно, в основном на высоте превышающей 1000 метров над уровнем моря. Ведет скрытный образ жизни, держится всегда в густых зарослях понизу, перемещается осторожно, выдает свое присутствие длинной свистящей позывкой, питается животным и растительным кормом.